Здравствуйте, зрители моего канала! Больше 2 лет назад на своем канале я выпускал видео, в котором показывал свою коллекцию советских и российских фильмов. С тех пор прошло, как я сказал, больше 2 лет, и в моей коллекции появилось еще достаточно много советских и российских фильмов. И поэтому я решил снять еще одно видео, вторую часть советских и российских фильмов в моей коллекции. И хочу я начать с того, что не было в предыдущем видео, а именно это иностранные издания советских и российских фильмов. Всего у меня появилось за это время 6 таких изданий. И именно с этих изданий я и хочу начать. И сначала будут 2 издания от Criterion. Это такая известная американская фирма, которая выпускает коллекционные издания признанных и известных картин в Blu-ray и в 4K, и в DVD раньше выпускала. И есть у меня 2 издания. Первое из которых это такой вот «Летят журавли». Фильм 1957 года. Вот издание в привычной для Criterion коробке. Такая стандартная накатка для Criterion. Внутренний арт с 2 персонажами данной картины. Фильм о войне. Второй мировой, Великой Отечественной. И присутствует такой вот буклет, в котором содержится у нас эссе от автора Криса Фудживара на английском языке про эту картину. И с другой стороны видим такой вот арт с кадром из фильма. Далее, кто снимались в данной картине, о создании издания данного. И еще один арт. Такой вот буклет. Это фильм «Летят журавли» Михаила Колотозова. И данная картина выиграла золотую пальмовую ветвь Каннского кинофестиваля. Единственный обладатель из советских и российских фильмов. Единственный минус данного издания это то, что диск у нас заочен на зону А. Но у меня есть такой плеер, а вот на аппаратах других регионов он может не воспроизводиться. Точнее, он не будет воспроизводиться. Но у меня есть, поэтому я приобрел такое вот издание «Летят журавли». Далее переходим к другому изданию от Criterion. И это у нас «Война и мир» от режиссера Сергея Бондарчука. Это обладатель Оскара за лучший фильм на иностранном языке. Видим, здесь у нас не указан год, потому что выходило сразу несколько лет. Этот фильм из 4 частей. Фильм длинный, 422 минуты, состоит из 4 частей. И поэтому он на 2 дисках 50-гигабайтных. На первой части у нас Андрей Болконский и Наташа Ростова. А на второй год 1812 и Пьер Безухов. Здесь никакого внутри арта нету. Но здесь у нас указаны основные актеры, которые снимались. И съемочная группа данной картины. И также здесь идет такой вот плакат, который повторяет арт на обложке. А с другой стороны эссе на английском языке. А также те, кто принимал в создании данного издания. Так. Убираем. Данное издание, в отличие от «Летят журавли», не залочено на регион. Здесь видим АБЦ. Но существует точно такое же издание, точно которое выглядит, но которое залочено на зону А. У меня в данном случае международная версия данного издания «Война и мир»
Сергея Бондарчука. Известный фильм по роману Льва Николаевича Толстого. Далее переходим к следующему фильму. Это у нас советский фильм ужасов по Николаю Васильевичу Гоголю под названием «Вий». Это французское издание. Видим, здесь у нас Наталья Варлей, Леонид Куравлев снимались. Издание это простое, здесь никаких бумажек нету. Такой вот арт интересный. И в отношении данного издания следует отметить, что несмотря на то, что здесь написано регион Б, и на самом диске написан регион Б, данное издание воспроизводится на аппаратах другого региона, российского региона. То есть проблем нет с воспроизведением на аппаратах не региона Б. Такой вот фильм. Пожалуй, самый известный советский фильм ужасов. Один из немногих. Под названием «Вий». Далее. Советская сказка. Под названием «Морозко». В немецком издании. В слипе. Здесь у нас такое же изображение. Обложка перевертыш, как часто бывает у немецких изданий, на которой нет возрастного значка. И также здесь идет буклет на немецком языке, в котором у нас присутствуют кадры из картины. Настенька, Баба Яга, Марфушка. Так, такие вот кадры. Еще у нас Марфушка. Вот, смеется народ деревенский. И в конце реклама других изданий от данного дистрибьютора. В том числе здесь присутствуют и советские фильмы, в том числе анимационные. Такой вот буклет идет в комплекте к данному изданию. И данное издание не залочено на какие-либо регионы, то есть воспроизводится на аппаратах всех регионов. Морозко, сказка известного режиссера сказок Александра Роу. Далее, следующая картина. Это у нас то, что появилось совсем недавно. И то, что показывал уже в предыдущем видео. Покажу еще раз. Это у нас фильм по роману Михаила Булгакова «Мастер и Маргарита». Фильм 2024 года. А издание это российское, издание это немецкое. В формате 4К российского фильма. Это всего второй российский фильм, который вышел в формате 4К. Другой фильм, который выходил в 4К, это фильм «Супер 8». Здесь видим информация. Информация о технических характеристиках данного издания. Диски здесь не залочены, но 4К обычно никогда не залачивают. И Blu-ray диск здесь тоже идет не залоченный. И здесь у нас такой вот Digibook, точнее называется это Mediabook, двумя дисками, Blu-ray и 4К. Так, оставляем Blu-ray и 4К. И внутри у нас здесь текст и кадры из картины и кадры со съемок. Здесь видим Воланда в исполнении актера Августа Диля, которого некоторые могут знать по фильму «Бесславные ублюдки». Здесь он снялся в российском фильме «Мастер и Маргарита» от режиссера Михаила Лакшина. Такая здесь у нас Москва представлена, немножко футуристическая.
Так, такие вот кадры. Здесь видим режиссера этого, Михаила Лакшина. Еще кадры из фильма, текст. Тут у нас Понтий Пилат, которого играл Клаус Бенк. Такой вот кадр из футуристического вида Москвы. Представление тех лет, какой ее хотели видеть. И такой вот кадр с горящей Москвой представлен у нас здесь. И это издание фильма «Мастер и Маргарита» 2024 года в формате 4К с русским языком. Такое вот необычное издание. И помимо этого приобрел себе в коллекцию такой вот сериал Владимира Бортко, сериал 2005 года, в котором снялось много известных актеров: Олег Басилашвили, Александр Баширов, Сергей Безруков, Валентин Гафт, Валерий Золотухин и так далее, Кирилл Лавров. Такое вот издание. Единственный минус, что этот сериал, увы, на литье совсем не выходил. То есть это болванки. Но на литье нигде это не выходило. Но издание лицензионное, выпущено дистрибьютором Матрица D. Таких вот две экранизации «Мастер и Маргарита» появились у меня за последние 2 года в коллекции. И, наконец, последнее. Иностранное издание советского и российского фильма, в данном случае советского. Это у нас Андрей Тарковский и его фильм «Сталкер» по мотивам повести братьев Стругацких. Известная культовая картина, также в немецком издании, от того же дистрибьютора, что и «Морозко». Дизайн похожий слип. Единственное, что здесь уже буклета нет, а буклет он в электронном виде. Здесь такой же у нас обложка перевертыш и диск. Качество есть отличное, отличная реставрация у этого немецкого издания. Мне понравилось. Фильм Андрея Тарковского «Сталкер». И также у меня появилось еще 2 фильма от этого режиссера Андрея Тарковского. Их сразу покажу. И второе, это у нас Андрей Рублев, в котором также снимался Анатолий Солоницын, который в «Сталкере» тоже снимался. Это у нас про известного иконописца Древней Руси Андрея Рублева, который написал картину «Троица». Такое вот издание на литье, все нормально. Андрей Тарковский, Андрей Рублев. И, наконец, еще одно издание. Это «Солярис» по роману Станислава Лема, в котором у нас снялись Наталья Бондарчук и Донатас Банионис. Солоницын здесь тоже снимался, который в этих 2 картинах. Но главную роль здесь у нас у Донатаса Баниониса. До этого у меня данный фильм был на DVD, что вы можете увидеть в предыдущем видео по советским российским фильмам. А теперь появилась в коллекции и на Blu-ray. Таких вот 3 картины режиссера Андрея Тарковского: «Сталкер», Андрей Рублев и «Солярис». Таких вот 3 фильма. И на этом советские фильмы в иностранных изданиях закончились. И дальше пойдут издания, которые выпускал крупный план. Некоторые издания самостоятельно, а некоторые издания уже через Матрицу D. Начать я хочу с такого вот сборника короткометражных фильмов. Здесь у нас «Самогонщики», «Пес Барбос и необычайный кросс», а также фильм «100 грамм для храбрости», который состоит
из 3 новелл. Три сатирические новеллы от алкогольной тематики. Такое вот издание. Другие фильмы, которые на литье выходили, Леонида Гайдая у меня уже были в коллекции. И вот за это время появилось такое вот издание фильма «Самогонщики». Далее 2 фильма от известного советского и российского режиссера Эльдара Рязанова. Первый из них — это «Карнавальная ночь», с чего началась слава Эльдара Рязанова и актрисы Людмилы Гурченко. У нас новогодняя комедийная новогодняя музыкальная комедия. Известная картина, которую показывают перед Новым годом обычно. И появилась у него в коллекции в формате Blu-ray. И другая музыкальная комедия от Эльдара Рязанова, в которой разговаривают стихами, появилась у него в коллекции. Это «Гусарская баллада», в которой у нас снялись Лариса Голубкина, Юрий Яковлев, Игорь Ильинский. Такое вот издание «Гусарская баллада». Также на литье и на болванке. Все отлично. Таких вот 2 картины Эльдара Рязанова: «Карнавальная ночь» и «Гусарская баллада». Следующая картина, это у нас будет опять Булгаков и опять Владимир Бортко. И это известный фильм позднего советского времени под названием «Собачье сердце», состоящий из 2 серий, где у нас снялись в главных ролях Евгений Евстигнеев, а также Борис Плотников, который сыграл Барменталя, доктора. Ну и, конечно, Шарикова здесь у нас сыграл известный актер Владимир Толоконников. Замечательная его роль. Такого вот издания фильма Владимира Бортко по повести Булгакова «Собачье сердце». Идем далее. И далее идет художественный фильм советский под названием «Покровские ворота». Фильм Михаила Казакова. Здесь видим Олег Меньшиков. Также снялись другие актеры: Леонид Броневой, Инна Ульянова, Виктор Борцов, Анатолий Равикович, Елена Коренева, Софья Пилявская и так далее. Такое вот издание. Данный фильм у меня тоже раньше был на DVD. Показывал в предыдущем видео и появился в формате Blu-ray. В этом формате он выходил. Картина «Покровские ворота». Далее еще один фильм, который у меня до этого был только на DVD. Сейчас за это время взял на Blu-ray. Это у нас «Добро пожаловать» или «Посторонним вход воспрещен». Это дебютный фильм Лема Климова. Не просто дебютный фильм, а это дипломная работа данного режиссера. То есть он защищал данный фильм, то есть получал диплом защиты данного фильма. То есть такая у него хорошая получилась дипломная работа у данного режиссера, что она вошла в классику советского кинематографа. Здесь у нас снялся тот же самый Евгений Евстигнеев, который и в «Собачьем сердце» тоже снимался. Также здесь видим Алексея Смирнова. И еще здесь некоторые другие актеры снялись. Известные. Такая вот картина. Фильм Лема Климова «Добро пожаловать» или «Посторонним вход воспрещен». Идем далее. И следующая картина — это фильм под названием «Весна на Заречной улице». У меня черно-белая версия. Такой вот советский фильм. История зарождения любви.
между молодой учительницей и ее трудным учеником. И в этом издании есть у нас небольшой такой буклет, в котором приветственное слово режиссера-постановщика данного фильма Марлена Хуцеева. Здесь видим, дорогие зрители, видим данного режиссера Марлена Хуцеева, который снял данную картину. Здесь у нас снялись в главных ролях Нина Иванова и Николай Рыбников. Такая вот картина «Весна на Заречной улице». Следующий фильм — это единственный фильм про Шерлока Холмса советского, который успел выйти на литье, а не на болванках. Это «Собака Баскервилей». Фильм Игоря Масленника. Здесь Шерлока Холмса сыграл Василий Ливанов, а Ватсона сыграл Виталий Соломин. Такая вот картина. Наконец-то у меня данная картина появилась. Вот за это время. Но, увы, остальные 4 фильма вышли только на болванках, поэтому пока в коллекцию их не приобрел. А вот «Собака Баскервилей» есть у меня в коллекции. Такая вот картина. Идем далее. Следующий фильм — это у нас лирическая комедия от режиссера, который снял «Летят журавли». Это единственная комедия данного режиссера под названием «Верные друзья». В этой комедии также и песни есть. И фильм этот 1954 года, то есть ему уже 70 лет. «Верные друзья». Здесь снялись Василий Меркурьев, Борис Чирков, Александр Борисов и другие актеры. Фильм Михаила Колотозова, лирическая комедия «Верные друзья». Далее. И следующая картина — это у нас фильм про жен декабристов под названием «Звезда пленительного счастья». Кавалергарда Век недолог из этого фильма песня. Снял данную картину Владимир Мотыль, который больше всего известен по фильму «Белое солнце пустыни», а это другая известная картина данного режиссера «Звезда пленительного счастья». Такая вот накатка диска данного издания. И здесь у нас снялись Ирина Купченко, Алексей Баталов, Наталья Бондарчук, Олег Стриженов и другие известные актеры. «Звезда пленительного счастья». Далее, следующий советский фильм. Это у нас второй фильм Сергея Бондарчука в сегодняшнем видео под названием «Они сражались за Родину». Фильм по роману Михаила Шолохова. Именно когда снимался в данном фильме, умер Василий Шукшин, поэтому его голос пришлось перезаписывать, то есть дублировать голос пришлось его уже потом. Такая вот картина. Здесь у нас снялись Василий Шукшин, Вячеслав Тихонов, Сергей Бондарчук сам и Георгий Бурунов. Здесь они изображены на обложке данного издания. И такая вот сзади информация о данном фильме. Они сражались за Родину. Далее 2 фильма режиссера Карена Шахназарова. Первый из которых — это фильм под названием «Курьер». Знаковый фильм советский 1986 года, в котором у нас снялись
Федор Дунаевский, Анастасия Немоляева, Олег Басилашвили, Инна Чурикова, Светлана Крючкова и так далее. И в этом издании также есть буклет с приветственным словом режиссера Карена Шахназарова к данному фильму. Список наград, которые выиграла данная картина. Видим кадры из фильма. А здесь видим самого режиссера Карена Шахназарова, который до сих пор возглавляет студию Мосфильм. И также есть другой его фильм, но уже не советский, а российский. Фильм 2001 года под названием «Яды или всемирная история отравлений». Здесь жанр написан комическая фантасмагория. То есть фантастика здесь у нас. Такая вот накатка диска. Здесь у нас снялись Игнат Окрачков, Олег Басилашвили, Жанна Дуданова, Александр Баширов и другие актеры. Такое вот издание «Яды или всемирная история отравлений». Таких вот два фильма Карена Шахназарова появилось у него в коллекции: «Курьер» и «Яды или всемирная история отравлений». И далее осталось не из мультфильмов и не DVD. У меня 3 издания, 3 сказки. И первая сказка — это «Золушка». В данном случае здесь у нас «Золушка» в цветной версии. Не помню, выходила она в черно-белый, потому что сам себе фильм черно-белый, но его покрасили. И в данном случае, в данном издании у нас именно покрашенная версия. Известная советская сказка 1947 года, в которой у нас здесь снялись Янина Жеймо в роли Золушки, Алексей Концовский, Эраст Гарин, Фаина Раневская и другие актеры. Сказка советская «Золушка». Далее еще одна сказка советская. Это «Волшебная лампа Аладдина». По мотивам сказки из «Тысячи и одной ночи». Здесь у нас снялись в данном фильме Борис Быстров, Додо Чоговадзе, Георгий Миляр и другие актеры. Такая вот накатка простая. «Волшебная лампа Аладдина». И третий фильм, третья сказка. Это у нас сказка «Королевство кривых зеркал» от Александра Роу, который Маруска тоже снял. По одноименной повести Виталия Губарева. Здесь у нас снялись Александр Хвыля, Георгий Миляр. Также в роли девочек Оля и Таня Юкины. И другие здесь актеры тоже снимались. И здесь из той же серии такая же вот простая накатка. Еще одна советская сказка. Таких вот 3 фильма: «Золушка», «Волшебная лампа Аладдина» и «Королевство кривых зеркал». И на этом фильмы с живыми актерами почти что закончились. Они еще будут на самом конце на DVD. А перед этим я хочу показать издание мультфильмов, которые появились у меня. В предыдущих видео их почти не было. А за это время у меня появилось 7 фильмов. Из них 7 советских анимационных фильмов из серии фильмов, а также 3 российских анимационных фильма. Начать я хочу из изданий из серии «По дорогам детства». Вот первый выпуск «По дорогам детства». В этот выпуск вошли «Трое из Простоквашино», «Каникулы Простоквашино», «Зима Простоквашино», 3 выпуска «Возвращение блудного попугая», 5 выпусков «Котенка по имени Гав» и «Приключения Васи Куролесова». Такая вот накатка, где совмещены герои данных произведений. Это первый выпуск «По дорогам детства».
Далее второй выпуск «По дорогам детства», который включает кукольные мультфильмы, в которых принимал участие художник-постановщик Леонид Шварцман. И в данном случае это у нас 38 попугаев, 10 выпусков «Варежка» и 4 мультфильма про Чебурашку, Крокодила Гена, Крокодил Гена, Чебурашка, Шапокляк и Чебурашка идет в школу. Такой вот выпуск «По дорогам детства». И, наконец, третий выпуск из 3, в которых включены из известных это у нас «Тайна третьей планеты», а из менее известных это «Как Маша построили с подушкой», «Маша больше не лентяйка», «Маша волшебное варенье», «Огуречная лошадка», «Детский альбом», «Непослушный котенок», «Живая игрушка», «Танцы кукол», «Машенькин концерт» и «Чудесный колокольчик». Такое вот издание. Здесь менее известные фильмы, не считая «Тайны третьей планеты», по сравнению с этими 2 выпусками. Таких вот 3 выпуска «По дорогам детства». И далее еще 4 издания, которые у меня не по сериям, то есть нету там отдельных выпусков. Точнее, вот этого есть выпуск, но у меня пока только первое. Это сказки русских писателей. И в данном выпуске 5 анимационных фильмов, из которых 2 полнометражных. Это «Аленький цветочек» полнометражный и «Приключения Буратино». А также здесь есть «Серебряное копытце», «Храбрый олененок» и «Цветик-семицветик». Такие вот фильмы. И накатка, которая совмещает разных героев из этих сказок. Сказки русских писателей. Далее издание с 2 мультфильмами известного режиссера Давида Черкасского. Это «Остров сокровищ», из 2 частей состоящий, и «Приключения капитана Врангеля», состоящий из 13 выпусков. Такая вот накатка с кадрами из 2 картин. Точнее, с персонажами из 2 картин. Далее издание, в котором 2 серии мультфильмов, а также 3 мультфильма отдельных. Такое вот издание «Кот Леопольд. Приключения Фунтика». Здесь у нас 17 разных фильмов, из которых 10 фильмов это про кота Леопольда. Далее 4 фильма «Приключения поросенка Фунтика», а также 3 отдельные истории. Это «Дом для леопарда», «Раз ковбой, 2 ковбой» и «Чертенок с пушистым хвостом». Такая вот накатка. «Кот Леопольд. Приключения поросенка Фунтика». И, наконец, последнее издание из этой серии, которое у меня пока есть. Это известный советский сериал мультипликационный «Ну погоди». Здесь в данном издании 6 классических выпусков представлены. То есть на пляже, в городском парке, на дороге, на стадионе, в деревне, в городе, на корабле, на встрече Нового года, в телестудии, на стройке, в цирке, в музее, на Олимпиаде, в доме юного техника, в доме культуры и в мире сказок. 16 классических выпусков. Такое вот издание. И в данном издании, помимо Blu-ray, которого здесь шел, я покупал с рук, и предыдущий владелец также вложил в данное издание DVD, которое выпускал Руссико. Там есть дополнительный материал, помимо самих мультфильмов, на этом DVD. Такое вот издание. Ну погоди. И это были все издания из серии «Шедевры отечественной мультипликации», которую выпускала Матрица D. Ну погоди. Далее 3 мультфильма мультипликационных про 3 богатырей. У меня только одиночные фильмы в коллекции есть. Продолжение не стал приобретать. И первый из них, то, с чего началось, это Алеша Попович и Тугарин Змей.
формате Blu-ray. Такое вот издание. Далее второй фильм и второй героический блокбастер. Это Добрыня Никитич и Змей Горыныч. Также в формате Blu-ray. И, наконец, третий одиночный фильм про этих богатырей. Это Илья Муромец и Соловей-разбойник. Про еще одного богатыря. Других фильмов из этой серии у меня нет. А если не возьму, то про Шамаханскую царицу еще и трех богатырей. А вот остальные части не собираюсь брать. Но одиночные фильмы все взял. И это были все Blu-ray на сегодня. Но также появилось у меня за это время в коллекции 2 фильма на DVD. И оба фильма представлены в диджибуках, которые выпускала газета «Комсомольская правда». Первый фильм — это фильм Георгия Данелии «Мимино». Такое вот издание. Еще представлен диск в таком картонном бумажном пакете. И здесь у нас представлена текстовая и графическая информация о фильме. Здесь видим 2 актеров: Бахтанга Кикабидзе и Фрунзика Мкртчяна. И далее пойдет текст об этом фильме и кадры из картины. Кадры из картины. Видим Бахтанга Кикабидзе, режиссер данной картины Георгий Данелия. Так. Еще Бахтанг Кикабидзе. Фрунзик Мкртчян. Об этом актере. Еще кадры из картины. Здесь видим самолет. Здесь видим суд над персонажем Мимино. Так, пропустили страницу. Видим здесь Евгения Леонова, который снимался почти во всех картинах Георгия Данелии. Снова видим 2 персонажей: Бахтанга Кикабидзе и Фрунзика Мкртчяна. И наконец здесь фильмы. Здесь песня представлена в конце. Автор сценария данной картины Рибо Габриадзе. Интересные факты о фильме. И что происходило в год выхода в мире в том году, когда вышла данная картина. И плакат картины. Такое вот издание Мимино. И наконец хочу закончить данное видео фильмом «Неуловимые мстители». Также в таком же издании, что и Мимино. Здесь тоже также в таком вот бумажном картонном пакете у нас диск представлен. И в самом издании у нас здесь текстовая и графическая информация. Снял данную картину режиссер Эдмонд Киасаян. А сняли в данных ролях Виктор Косых, Михаил Метелкин и Василий Васильев. Видим кадры из картины. Здесь они получше, чем из Мимино в плане качества. Часть из них. Здесь точно так же и текстовая информация есть. Актер Савелий Крамаров также снялся. Персонажи главные данной картины.
режиссер Эдмонд Кясаян. Яшка Цыган. Вот здесь информация интересная, что в изначально в пьесе там главный герой был китаец, потом он стал черным, а потом он стал цыганом в разных в разных экранизациях. Такая была история. Еще кадры из картины. Еще несколько кадров. И в конце у нас здесь представлены песни из фильма. Интересные факты о картине. И так же, как и в Мимино, информация о том, что происходило в том году, когда фильм вышел, в 1967 году. И тишина. Такой вот кадр интересный. И это было последнее издание, последний советский фильм, который хотел вам показать. И на этом данное видео все. Надеюсь, вам понравилось мое видео. Понравилась моя коллекция советского фильма, советских и российских фильмов. А на этом все. Желаю вам всего хорошего. Пока. Пока.